Псалом 5. Начальнику хора на духовых орудиях Псалом Давида. Услышь, Господи, слова мои, уразумей помышления мои. Вними глаз у вопля моего, Царь мой и Бог мой, ибо я Тебе молюсь. Господи, рано услышь голос мой, рано пристану пред Тобой и буду ожидать. Ибо Ты, Бог, не любящий беззаконие, у Тебя не водворится злой. Нечестивый не пребудет пред очами Твоими. Ты ненавидишь всех делающих беззаконие. Ты погубишь говорящих ложь, кровожадного и коварного гнущается Господь. А я по множеству милости Твоей войду в дом Твой, поклонюсь святому храму Твоему, страхи Твоим. Господи, путеводи меня в правде Твоей, ради врагов моих, уравняй предо мной путь Твой. Ибо нет в устах их истины, сердце их пагуба, гортань их открытый гроб, языком своим льстя. Осуди их, Боже, да падут они от замыслов своих, по множеству нечестия их отвергни их, ибо они возмутились против Тебя. И возрадуются все, уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобою любящие имя Твое. Ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, как щитом, венчаешь его. Аминь.